Здравствуйте. Представьте, пожалуйста, расскажите, что произошло. Ну, примерно в 2.10 я услышал хлопок. Вышел, вышел на улицу. Ребятам охранникам, тут посмотрели, там начался пожар, банки летели с краской горели. То есть их кидали? И нет, просто... нет, они просто летели, горели. Ага. Начала гореть вот эта пластиковая крыша, пластиковый навес. И я просто там посмотрел со второго этажа из магазина и увидел, что горит пластиковый навес. Я вышел к ребятам, они, наверное, минут 15 вызывали пожарных, пока приехали. Ну, а дальше уже... То есть пожарные уже... взяли трубку сразу же, ответили на вызов, или же были проблемы с вызовом? <связывая> я не знаю, но ну, ребята раз в пять, наверное, звонили, пока дозвонились то ли они им отвечали, то ли нет, я не могу сказать, потому что они набирали, а я стоял в стороне. Я со своего телефона не звонил, потому что телефон у меня будет. оставался на посту мой. Поэтому я не знаю, как там они звонили. Хорошо, большое спасибо. Пожалуйста.